А сейчас я вас научу выживать в лесу, а точнее разжигать костер при помощи огнева и собственной жидкости, собственного производства, так сказать. Еще до сих пор ни один ученый до этого не додумался. Давайте сейчас перейдем к делу. Для начала нужно собственную жидкость вот так вот разлить. Далее надо просто покрошить огнево на собственную жидкость. Я хочу обратить внимание, что делается это очень аккуратно. Происходит такая химия, что пиздец. Далее делается поджог. Ох, блять, ёб твою. Пожалуйста, вот что происходит, когда два мощных ингредиента делают стычку. Химия. Пользуйтесь.